Засобы, якими мы користуємося, нашей раце для зв'язку внутрішню. Главное управление сегодня организовало мероприятие для детей города Одессы с основной целью: для того, чтобы в первую очередь провести с этими ребятами профилактическую работу, во вторых, поднять уровень доверие детей, да, подрастающего поколения к нам, к сотрудникам полиции, сгладить вот этот вот барьер, который иногда между нами бывает. Сегодня мы пригласили сюда несколько подразделений. Это спецподразделения, специальный батальон, это полиция охраны, которые приехали, привезли с собой к собаку, которая вместе с ними несет службу. Также мы пригласили сегодня представителей патрульной службы, которые показали свои машины, показали сирены. У детей была возможность посидеть в машине, понажимать на кнопочки, расспросить про работу патрульных полицейских. Давай. Просить, не блядь, что я уберу. Вы, пожалуйста, задавайте, задавать, я вам на них постараюсь. Один день должен усвоить, как выглядят опасные предметы и что вам нужно с ними делать. Вы должны обратиться к человеку, знающему они. Это наверняка или ваши родители, или любой взрослый, желательно, чтобы это был полицейский. Коль. А у, у вас есть типа саперов? Типа саперов? Да, ну Я саперы. Типа, да? Вы да? да, всего да, это а режете, это? Да. да? Ну это да. разминируете. Кошти <постер> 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 аккумулируются на одном конкретном рахунку. При потребе, утворите... то есть распределение государственного бюджета утворяется... Приучать себя к тому, раскрыл, чтобы не нужно ничего не свое трогать. Черная – это миномётная мина. Мы взяли именно такую маленькую, чтобы ее Потому можно было показать. просто больше даже вот такие. На, подержи, он не такой тяжелый. <говорит> тяжелый. Вот, он через эту так как тут э, нет циркуляции воздуха, он через эту трубу забирает воздух. И пластина от него.